Чего ты чекаешь от нового главы Чернигівской облдержадминистрации? Чи ничего? Ну, как сказать, Валерия Кулича я знаю, ну, не могу сказать, что давно, но знаю. И в общении я знаю, что человек порядочный. Ну, то есть человек, который... А потом... але є одне але? Это вы, ну, по поводу его, как бы, связи с Атрошенко, да, вас волнует. Ну, понимаете, как бы я вам скажу, что... От губернатора я хочу увидеть системные работы. То есть должно стать понятно, понятно, кто за что отвечает, кто чем управляет. И это должно быть ну, прозрачно. Кадровые перестановки мать Ну, кадровые перестановки, опять же, это он должен определить профессиональность там, того или иного чиновника, как бы, и определить, нужен он на этом месте или нет. Но это должно быть да но это должно быть прозрачно то есть людям должно быть понятно потому что у меня лично большущая претензия к и к нашему президенту и к кабинету министров это большущая претензия это то что они очень мало общаются с людьми ну, с народом то есть они все-таки оторвались и уходят куда-то туда то есть стали опять на путь януковича так что третий Майдан? Нет, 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 Я имею в виду не, не на Путина Ковича в полном, а вот в этом контексте. В том, что они оторвались, от, отрываются от народа. Ну, я скажу так, вот перед выборами, например, в Фейсбуке в том же, там, я общался, там, ну, шел какой-то диалог там, с тем же там, Луценко, там, еще там. Как только выборы прошли, все, больше в Фейсбуке не отвечают. Точно так же, как перед парламентскими выборами, там активно общались с, некими, с некоторыми людьми. Из были бюджеты под прослужбу. Может быть, может быть. Потом, как только выборы закончились, все, времени нет на общение.